Привет, ребят, вы на канале Бертмейров. И сегодня у нас обзор про обновление и взлом. Да, вот такой вот. Добавили у нас вот такой вот пикап. Да. И добавили. Так. Добавили. Ой. Ну вот, добавили дым. Ну, у меня как бы взлом. Да. Так. Сейчас сделаю все. Вот так вот. Угу. Как машина у меня все. Как бы, да. Машина у меня все прекрасна, но английский делать, и все стекла снимают, все правильно могу восстановить. Да, как это сделать? Так. Сейчас мы выходим и заходим в Google. Пишем сломанный катарчик. Ну, все как обычно. Да. Вот android.ru. Туда заходите, нажимаете скачать, вас перекидывают сюда и скачиваете все такое. Но я уже все это скачал. Да, все это я уже скачал. Так что, да. Скачать. Так. Подождите. Лучше можно лучше дрифтовать. Ну, сейчас посмотрим. Так. Ну, так. Все. На нем не получается дрифтить, короче. Ну, в принципе, нормально. Ну, ладно. Короче, обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Да. И подписывайтесь на канал. Вот такой вот. Ну, хорошо сделал. Довольно-таки. Сегодня еще защитите серию по реальности. Да. Ладно, в принципе, всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.